Дорогие коллеги, пластическая хирургия очень сильно развивается. И практически нам приходится раз в полгода проходить какие-то курсы, какие-то семинары, какие-то мастер-классы. Поэтому я вас приглашаю с 15 по 17 декабря посетить мастер-класс нашего коллеги Геннадия Игоревича Патлажана в Одессе. Я туда записался и как участник, и как один из соорганизаторов, и записал еще своего сына. Почему? Потому что лекторы, которые там заявлены, покажут, во-первых, обобщение тех конференций, которые они за последние годы посетили, и плюс покажут некоторые моменты, этапы операции, которые я лично бы очень хотел увидеть. Приглашаю всех на конференцию.